тушельдерек. Она имела прямоугольную форму. Концы одного края угла загибались, и как бы верхушка превращалась в такую вот трапецию. Вот она одевалась вот так. Здесь еще должны были быть повязки. Тоже технология индивидуальная, женщины каждая сама продумывала. Тушельдерек украшался, как правило, лицевая вот эта внешняя сторона. Если мы знаем то, что башкирские платья краились с вырезом по полочке. И когда полочка открывалась, часть груди она была не защищена, скажем, вот так по прорезь могла открыться. Поэтому женщины одевали тушельдерек для того, чтобы прикрыть вот это место груди. Вот. И украшалось различно. Вот на данном экспонате мы видим тамбурную вышивку контурную. Есть разные методы декорирования. Ну, я вам сейчас два экспоната покажу. Это вот контурная вышивка тамбуром. А здесь, вот посмотрите, пожалуйста, тоже по такому же принципу сшит прямоугольный отрез ткани. Углы загибаются, превращаясь вот немножечко в трапециевидную форму вот сверху. Здесь мы видим лоскутное, декорирование лоскутным шитьем, и внизу вышивка гладью кирпичиком. Очень часто встречается на башкирских, допустим, кисетах вот эта вот вышивка гладью кирпичиком, или шахматной доской, по-другому можно сказать. Вот. И здесь мы наблюдаем это на нагрудной повязке тушельдерек. Из обихода вышло, наверное, даже в конце 20 века. Многие бабушки носили, потому что нагрудная повязка, она очень физиологична. Ну, скажем так, мы прикрываем свою как бы грудную область, и причем она у нас на теле остается незаметной и легкой, и не перетягивает никакие ни спину, ни позвоночник. Вот. Очень, я думаю, при кормлении тоже было легко, например, отодвинуть эту повязку и кормить ребенка. Методы декорирования могли немножко отличаться, но мы знаем то, что тамбур у нас север, да. Ближе к югу вы увидите, допустим, и это лоскутное шитье, либо вышивка гладью. Вот так вот можно разделить. В нашем фонде в основном это вышивка, вот так вот единично. В основном это лоскутное шитье. Даже на одном тушельдереке есть монетка. Ну, понятное дело, что никто эту монетку не увидит, но, видимо, она как бы исполняла функцию оберега какого-нибудь, допустим. Вот эта вот маленькая монетка. Особенно красивые тушельдереки у нас выставлены в экспозиционных залах. Можно прийти посмотреть. Также я хочу вас познакомить с двумя экспонатами. Это головные уборы, колпачки. Вот один у нас это Челябинская область, Зауральский. Мы знаем то, что колпачки носили у нас северо-восток и Зауралье. И тут есть различия. Сейчас я вам покажу. Это у нас колпачок Челябинской области. Посмотрите, вот это просто маленькая такая вот, можно сказать, шапочка-таблетка. У нее есть тулья. И есть вот этот вот колпачок сам. И здесь есть такие, ну, как бы функциональные веревочки, которые крепились к голове. А поверх одевался платок, кушьялок называется, двойной платок. Мы можем заметить, как это изысканно смотрится вообще сам по себе этот головной убор. Даже, скажем, деревенские девушки, одевая вот этот колпачок, а поверх накидывая вот это вот покрывало из платка, очень изысканно смотрелись. Чем отличается у нас колпачок Челябинской области от колпачка
Курганской области. Вы посмотрите, у нас здесь колпачок, он не совсем, ну, как бы скажем, не как таблетка. У нас к тулье пришивается вот такое вот полотно. И это, скажем, вот эта отличительная черта, это не дефект, это не мастерица не дошила. Это вот такая вот отличительная особенность именно колпачка курганских башкирок. Вот. Мне кажется, даже в современном мире, если это обработать как шапочку-таблетку, будет очень интересно смотреть. Головной убор нарядный. Его одевали, когда происходило какое-то торжество, праздник, или, например, гости приходили. И тогда и маленькой девочке можно же одеть, если, например, у нее есть колпачок. Фондовая коллекция «Текстиль» Национального музея Башкортостана. Также есть у нас единственный, можно даже, наверное, сказать, в республике такой головной убор – тастар. Тастар – это полотенцеобразное домотканное полотно. Длина тастар достигала от 2 до 3 метров. Способы повязывания – это вот как большой палантин длинный. Способы повязывания есть, как бы описывается в книге у Светланы Николаевны Шитовой. И есть даже фотографии, где бабушка в тастаре. Но я считаю то, что все-таки способы повязывания, они были и классические какой-то определенные, и были какие-то особенности у каждой женщины, а также, как, например, головной убор киргизов и лячек. Там у каждого племени свой способ повязывания вот этого вот длинного, такого тоже полотенцеобразного головного убора. Этот головной убор достигал до 30 метров, насколько мы знаем. А наш головной убор от 2 до 3. Вот, посмотрите, пожалуйста. Это концовка. Концовки у этого домотканного полотна были очень красиво украшены. И тоже украшались они разнообразно. Вот этот вот экспонат, это вышивка в технике цветная перевить. Когда-то это была концовка полноценного тоста. Смотрите, пожалуйста. Это просто колоссальный какой-то труд. Сейчас у нас таких мастериц, наверное, даже нет. А если есть, это нужно им выразить благодарность, потому что для того, чтобы вышить именно в этой технике, нужна большая усидчивость, нужен большой там такой глазомер. Вот. И здесь мы видим такой вот интересный орнамент. Такая сеточка характерная. Кстати, вот башкиры очень любят такой вот в виде такой ритмичную сетку. Очень часто встречается именно в башкирских шаршау, в полотенцах. А здесь вот мы видим на концовке тоста. И здесь вот этот орнамент, восьмиконечная звезда, еще как-то интерпретируют некоторые как 8 ключей от рая. Именно цветная перевить у нас в основном из Уралья пришла. Именно те предметы, которые хранятся в фонде. Поэтому у нас и сейчас, мне кажется, интерес такой большой проявился, потому что это было в крови, так как много времени этому уделяли. А концовки, они были очень богато украшены. Башкиры исповедовали ислам. Было важно, чтобы голова была полностью покрыта. Ну, мы понимаем то, что женщины знают, что иногда волосы выбиваются из платка, из-под шапки. На этот случай вот такие вот налобные повязки для того, чтобы закрыть, например, лобную часть, ту часть, где у нас волосы выбиваются, например, из-под платка, из-под кашмау, из-под тастара. Вот такие вот налобные повязки, которые назывались хараусы. Это тоже прям такие драгоценные экспонаты. Они все абсолютно 19 века. Ну, что-то есть у нас с начала 20-го, конечно, но уже в это время хараусы, они вышли из обихода. И в основном их дарили как подарки. Когда уже появились фабричные платки, тогда и тастары вышли.
из обихода. И также хараусы. Хараусы, они в основном украшались вышивкой, счетной вышивкой. Такие геометрические узоры были. Ну, их одевали именно сначала хараус, потом тастар и сверху кашмал уже. Кашмал носили женщины фертильного возраста. Ну, скорее всего, наверное, женщины, которые полны здоровья, потому что носить кашмал это тоже довольно-таки сложно, потому что он тяжелый, и его в нем долго, например, бабушка не походит. Женщины уже такого пожилого возраста, они носили это старый хараус без кашмал, красиво повязывали на лобную повязку хараус и красиво накидывали вот этот тастар. Ну, уже где-то в 19 веке, в 20 веке сам тастар, как полотенцеобразный головной убор, он уже вышел из обихода, потому что на смену пришли фабричные платки. Вас познакомлю также с таким головным убором, как клакс. Вы посмотрите, он состоит из такой вот самой шапочки. Здесь большая такая лопасть, козырек и две завязки. Очень у него конструкция такая интересная, особенно для мужчин-охотников, которые охотились в зимний период времени. Очень надежная защита от холода и мороза. Я сейчас покажу два способа одевания этого головного убора. Допустим, если был сильный ветер, можно было лопастью вот так вот спустить, закрыть щеки и здесь на завязке завязать. А если, например, было уже немножечко теплее, мы также можем эти две завязки завязать за затылком, и уже принималась такая форма, очень такая интересная, мужественная. В летний период времени по такой же выкройке шились из сукна головные уборы, без меха, из сукна, и назывались они колопере. В каких-то регионах малахай назывался, но в основном у нас мы говорим, что колопере. Ни одна выставка не обходится без вот этих богатых полотенец. Сейчас я вас покажу. Полотенца занимали очень большую роль в декоративно-прикладном искусстве башкир узорного ткачества. Вот я вам сейчас показываю, это на самом деле очень длинное, большое полотенце. Выполнено в технике выборного ткачества. Ой, вот такое большое. Как правило, они были обрядовые в основном, праздничные для украшения юрты и дома. Я думаю, в повседневной жизни не могли себе позволить пользоваться, потому что здесь колоссальный труд. Вот это выборное качество, это все не вышивка, это все качество. Мастерица тоже должна была иметь усидчивость, трудолюбие и математический склад ума, чтобы высчитать и выткать это все. И вот рядышком это полотенце у нас бранного ткачества. Бранное ткачество у нас тоже очень такое распространенное. Здесь очень интересный орнамент и такие как бы редко встречающиеся, например, синие полоски. Здесь вот оригинальность этого полотенца в этом. Оно не просто красно-белое, еще цельнотканное здесь нет. Бывает очень часто, например, концовки пришивались к домотканному холсту. Например, вот эта вот серединная часть, которую чаще всего использовали, она становилась ветхой, а концовки старались как бы не трогать, их отрезали и пришивали к другому. А здесь прям вот уникальный у нас экспонат хорошей сохранности и даже цена сотканным концовкам. Вот. Бранное качество, оно такое двухстороннее. И лицо и изнанка, они как бы не отличишь. Они работают оба. А вот выборное у нас, у выборного есть все-таки изнаночка. Вот.
Это вот только два экспоната полотенца я вам показала. Так мы обычно на выставке выбираем побольше, потому что это очень у нас богатые полотенца. Вам показать два очень интересных экспоната, которые совершенно недавно поступили в фонд «Текстиль». И расскажу, в чем уникальность этих двух экспонатов. Посмотрите, пожалуйста, это тканый фартук Алъяпкыс, выполненные техники выборные качества, платья и фартуки. Это присуще северо-западу. Обратите внимание, что основа, сама вот эта вот домоткань черного цвета, в нашем фонде это первый такой фартук. Он интересный тут. Орнаментальное украшение, такое очень такое, как это, розеточки. Это не все. Это не только фартук принесли, но и принесли вот такое вот полотенце толстое. Тоже на черном фоне. Это просто уникальный экспонат. Я впервые в жизни я вижу такое. И как красиво смотрятся ярко, контрастно нити. Это просто уникально, конечно. Мы ждем оформления документов, и мы присуждаем им учетное обозначение. И остается у нас это в фонде на хранение.